Ця стривожена дівчина вкотре питає себе, можливо, батько мав рацію? Не раз він попереджав Настю, їй, економісту-кібернетику за освітою, немає місця на сцені X. Я ніколи не слышала не то, щоб много похвали, не то, щоб чрезмірну похвалу, я її взагалі почти ніколи не слыхала. Я совершенно не надеюсь, что он, допустим, это выиграет. Я считаю, что это слишком большое такое везение должно быть. За декілька кроків до такої важливої для неї сцени Настя сподівається лише на одне. Аби такою ж категоричною зараз не була і четвірка «Х». Для меня важно. Наверное, важнее вообще бы. Вот именно признание этих людей. Здравствуйте. Меня зовут Рубцова Анастасия. Город Киев. А ты боса? Да. Это такая буде история, или просто туфли зливались? Нет. Просто чтобы чувствовать лучше. Сцену? Все. Ух ты. Тобто у тебе ноги музичні ерогенні зони? Возможно. Возможно. Окей. Що співаєш? Vai con Dios, nei na na na. Давай співай. Настя, не знаю, такая двойственная ситуация. Поете вы хорошо, но голос, не знаю. Внешне вы красивы, вы смотритесь на сцене, но то, как вы подаете песню, ничего, в принципе, особенного нет. Да куда сказать, еще эмоциональнее-то, Сереж? Не знаю, я не под большим впечатлением. Я склоняюсь, да, нет. Не знаю. Давай ти заспіваєш другу пісню, ми зрозуміємо, а чи розумієш ти, про що ти співаєш, коли танцюєш і так весело виглядаєш на сцені? Настя, а я добавлю кое-что, щоб лучше співалась вторая пісня. У мене сразу да. Пой вторую пісню.
А от меня сразу нет. Почему? А я принципиально. Будь ласка, заспівай другу пісню. Те, що Дубцова побачила з першої пісні, мені треба було ще одну, але тепер згодно з Ірою. Тобі треба казати так однозначно. Умниця. Так, Серега, зрозуміло, сусіду. Я довго думав, да, нет, крутив рулетку. Наверное, все-таки, когда есть такие сомнения, лучше сказать «нет». Я говорю «нет». Если сейчас Серега изменит свое решение, я его опять поцелую, как в прошлый раз. Серега не изменит решение, я знаю. Я не буду менять свое решение. Я принципиальный судья, я не буду менять свое решение. Я сразу хотел сказать «да», просто я пошутил, сказал «нет». А я скажу «да». Соседок, мы тебе еще покажем с Настей, вот честно. Спасибо. Молодец. Молодец! Моя девочка, боже, напугали тебя, моя девочка, моя красавица. Боже, как ты пела хорошо. Принципиально. Серега, дай пять. Красавица, просто красавица. Спасибо вам большое.